Всем привет! Это распаковка с Wildberries. На Wildberries в основном мне пришло все для бровистики, все для моих курсов. Я подготовила вот такую вот косметическую сумку, чтобы туда все сложить. Вот. Первое, что пришло, колготки. Черные с эффектом второй кожи. 100 ден. Ну, так как уже холодно, а хочется носить платьице, приходится покупать теплые колготки. Извиняюсь. Так, дальше. Наполнитель пришел. Сколько здесь литров? Без добавления искусственных... Так, запахи, безвреден. В общем, здесь где-то 5 литров. Для крысок заказала. Так, дальше. Пришли вот такие вот набор карандашей Бровен для отрисовки. Открываем. И нам положили конфетку. Конфетку благополучно съедаем. Будем благодарны за отзыв. Ну, отзыв я оставлю так, что спасибо за заказ. Успехов в работе. О, это очень мило. Я это даже оставлю себе. Конфетка вкусная. Вишневая. Вишневая. Давайте же уже откроем эти карандаши. Вот таких 3 карандаша. Офигеть. Такие большие. Впервые вижу такие карандаши. Так, ложу к себе в косметичку. Так, дальше что нам приехало? Это у нас такой вот стаканчик. И такие вот щеточки. Все для бровей это. Так, положу обратно сюда. И себе в косметичку. Так, дальше. Пришел пинцет. Такой вот красивый. Сейчас, как бы его отсюда вытащить? Профессиональный пинцет. С такой вот кошечкой. Извиняюсь. Так, а тут у нас что? Я даже не смотрела. Тут у нас линейка. А, это линейка.
Вот такая вот линейка пришла. Буду отрисовывать бровки клиентов этой линейкой. Вот. Это я все туда положила, закрыла. И еще у меня что придет, будет все в этой косметичечке. Всем пока! Ой.